Здравствуй, бабуля. Зовут меня Иван Ветер, мне 20 лет, и на проекте я хочу представлять город Каменный-Оби Алтайского края. Я должен участвовать в бабушке, да потому что я хочу в ней участвовать, я пишу стихи, мне нравится читать их. Стихотворение называется «Письмо Кая из Третьего Рима». Дорогая Герда, признаюсь, здесь холодно очень. И зимой, и летом негде совсем согреться, алкоголем хотел растопить я в досаде сердце неудачно. Я лишь посадил себе печень. Здесь куда-то бегут все без страха и без оглядки, растеряв по крупицам всю гордость и человечность, но почти что никто не собрал свое слово «вечность». Все несутся куда-то, играя с собой в прятки. Здесь метель суеты изничтожит все мысли и взгляды. Я, приехав сюда, ждал своей ледяной короны, но, приехав, узнал, что таких же, как я, здесь миллионы, и что каждому новому здесь не очень-то рады. Там, откуда мы родом, Герда, к холодам все привыкли с рождения, но вокруг здесь мороз отчуждения посильнее сибирского ветра. Среди этих погасших созданий жду тебя с каждым часом рабея, с каждым годом все больше сидея, растворяясь среди каменных зданий. Я примерз околевшей душою к переулкам продрогшей столицы. Эти серые мрачные лица стали новой моей семьей. Если все еще любишь, дерзай. Приезжай, я тебе всегда рад. Разобьем здесь наш розовый сад. Жду тебя, заигравшийся Кай. Ну вот, собственно, вот так.